вечер, 22 ноября, 999-й день аннексии Крыма. Смотрите сегодня в выпуске «Заман». СБУ задержали диверсантов. Подписал контракт с Министерством обороны Российской Федерации, совершил государственную измену. В Ялте строят вопреки всем нормам. Нету никаких свай, просто подушка. В Турции протестуют против браков с несовершеннолетними. Первый из 77 дал показания против Ахтема Чийгоза. На 44-м заседании по делу заместителя председателя Меджлиса одним из так называемых пострадавших оказался Эйваз Умеров. Ранее Умеров был делегатом Курултая крымско-татарского народа. Сейчас он возглавляет прокремлевскую организацию «Национально-культурная автономия». Ахтема Чийгоза обвиняют в организации массовых беспорядков под стенами Верховной Рады Крыма 26 февраля 2014-го. Ему грозит до 10 лет лишения свободы. Служба безопасности Украины сообщила о задержании двух коллаборационистов. На контрольно-пропускном пункте Чонгар СБУ вместе с пограничниками задержали двух украинских военных – Максима Одинцова и Александра Баранова, которые весной 2014-го перешли служить в российскую армию. В Украине против них возбуждены уголовные дела за дезертирство. До 2014 года проходил военную службу в 10-й морской авиационной бригаде на должности планшетиста. После 2014 года подписал контракт с Министерством обороны Российской Федерации и принял присягу Российской Федерации. Я осознаю и признаю, что совершил государственную измену, предусмотренную Уголовным кодексом Украины. Задержанных Александра Баранова и Максима Одинцова арестовали на 2 месяца. Такую меру для них выбрал следственный судья Центрального районного суда Николаева. Суд также определил для арестованных залог в размере 350 тысяч гривен для Баранова и 250 тысяч гривен для Одинцова. Депортированный из Крыма Недим Халилов требует вернуть его домой, угрожая голодовкой. Он написал в Фейсбуке открытое письмо с требованиями к начальнику управления перемещенными. 7 ноября оккупационный суд Симферополя принял решение о депортации Халилова в Узбекистан. Сейчас Недим Халилов находится в России в поселке Варданы Краснодарского края в специальном учреждении временного содержания иностранных граждан. Халилов требует выдать ему свидетельство о том, что он человек без гражданства, и указать там национальность – крымский татарин. Также он требует вернуть его в Крым. Депортированный перешел на хлеб и воду, однако, если его требования не выполнят до четверга, он перейдет на полноценную голодовку. В Ялте идет строительство вопреки всех норм. Жители улицы Красных Партизан написали обращение в профильные ведомства оккупационных властей Крыма, где указали, что строительство 16-этажки портит ландшафт, разрушает коммуникации и мешает жителям улицы. На что им ответили, что застройщик имеет все необходимые документы. Если они видят какие-то нарушения, они имеют право решать проблему через суд. Крымский блогер снял на видео ситуацию на строительной площадке. Под этой стройкой живем мы. После того, как был уничтожен наш забор, смежная граница, они начали рыть под стенку подпорную. Склон нагружается, и подвижка уже сейчас идет, подвижка небольшая. И вода течет. А что строят? Строят высотку в хмарочос. Даже свай нет? Свай не видно. Откуда? Нету никаких свай, просто подушка. Доску позора установили в холле Симферопольской российской администрации по инициативе прокремлевского главы Крыма Сергея Аксенова. Предполагается, что на стенд «Они позорят наш город» будут попадать чиновники и депутаты, а также частные лица, руководители предприятий, компаний и организаций, действия которых, по мнению оккупантов, негативно влияют на город. Оккупационные чиновники предлагают ввести такую практику по всей территории России. Здесь размещены те юридические лица, значит, чиновники, депутаты, которые способны
в кавычках, развитию нашего города, или, по-русски сказать, мешают нормальному жизнеобеспечению города. Крым после аннексии. Государственная политика, вызовы, решения и действия. В Киеве представили Белую книгу о стратегии деоккупации полуострова. Эксперты Украинского независимого центра политических исследований систематизировали действия России и Украины в отношении Крыма. Они проанализировали информационную политику двух государств, социально-экономические и правовые отношения с оккупированной территорией, изучили, как соблюдаются права человека на полуострове. Авторы надеются, что книга будет полезна тем, кто уже 2,5 года формирует государственную стратегию деоккупации. Вот это для тех, кто может, скажем, формировать те или иные решения. Почему? Потому что у нас их формируют не только чиновники, но в том числе эксперты, организации гражданского общества, для международных организаций, чтобы они, скажем, тоже планировали какие-то свои системные мероприятия относительно Крыма, вот исходя из инвентаризации того, что есть. Вот. То есть она достаточно для широкого круга тех, кому интересен Крым. Министерство информационной политики обещает предоставить коммуникационную стратегию по возвращению Крыма в следующем году. Об этом заявила первый замминистра Эмине Джеббар. Стратегия будет рассчитана на иностранную аудиторию жителей материковой Украины и Крыма. Представить ее в этом году министерство не успеет, отметила Джеббар. Сьогодні ми маємо вишукувати подачу інформації так, щоб це було світові цікаво, а не просто казати, що про Крим нічого не знаємо. 42,7% українців не вважають, що Крим потрібно повертати. При тому, що більшість знає, що Крим – це Україна і в цьому не сумнівається. Ця цифра, вона для мене, я їй про це казала неодноразово, вона є такою, що дійсно ми маємо працювати із нашою, як виявилося, до внутрішньої аудиторії, доводити українцям, що виборювати Крим потрібно. Заниматься оккупированным Крымом должен один государственный орган – Совет по национальной безопасности и обороне, так считает народный депутат Украины, председатель Меджлиса Рифат Чубаров. Общественные организации предлагают, как улучшить жизнь переселенцев, но подготовленные изменения не могут быть узаконены. Это происходит из-за того, что работа различных ведомств не сбалансирована, уверен Чубаров. Є міністерства, в яких це коло таких питань дуже невеличке. Є міністерства, де незалежно від кількості цих питань мені є дуже актуальним. Ну, скажімо, Міністерство освіти. Без єдиної такої координації отакі питання вони будуть безкінечно затягуватися. Я свого часу пропонував, що всіми питаннями, пов'язаними з будь-якими питаннями, пов'язаними з окупованим Кримом, має взяти на себе єдиний спеціальний орган в державі. Я називав це РНБО. Отказ России от Римского статута не освободит ее от ответственности за совершение преступлений на территории Украины, считают эксперты. Юрист-международник Антон Кореневич уверен, больше всего шансов наказать Россию в Гаагском суде из-за аннексии Крыма. Важно также то, что на международном уровне, в том числе в ООН, на Третьем комитете Генассамблеи приняли резолюцию, где Россию четко называют агрессором, а Крым – оккупированной территорией. Сподіваємося, що Генеральна асамблея підтримає цей проект, і ми вже матимемо другу резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яка буде говорити про те, що Крим – це Україна, по-перше, а по-друге, про те, що Крим є окупованою територією, тобто залишається українською територією, але знаходиться тимчасово під контролем, під окупацією іншої держави. Немає жодного аргументу, який би виправдав анексію Автономної Республіки Крим Російською Федерацією. В Киеве проведут акцию в поддержку пропавшего Ирвина Ибрагимова. 25 ноября, через полгода со дня похищения члена регионального меджлиса Ирвина Ибрагимова, активисты проведут акцию под стенами российского посольства. И участники будут стоять с белыми повязками на глазах, что символизирует слепоту и нежелание видеть проблему украинским обществом, украинскими властями, международными структурами и в первую очередь самой российской властью, ответственной за насильственные похищения и исчезновения более 15 мирных людей в Крыму. «1000 дней, 1000 солдат». Перед Генеральным консульством России во Львове крымчане устроили флешмоб в честь 1000-го дня оккупации Крыма. Из песка сделали макет полуострова и установили 1000 игрушечных солдатиков, зеленых человечков, которые начали оккупацию Крыма 1000 дней назад.
На нашій батьківщині зараз створена величезна військова база, де щодня попираються права людини. Ми хочемо таким чином, запускаючи самольотики, ще раз нагадати Російській Федерації, яку символізує консульство у Львові, про те, що мірова спільнота нас підтримує, вже всі це розуміють, і незабаром той день, коли все ж таки Крим буде звільнений і повернеться до лав України. Премьер-министр Турции Бинали Йылдырым отозвал законопроект о легализации браков с несовершеннолетними. Противоречивый закон вызвал волну протестов по всей стране, кое-где произошли столкновения с полицией. По этому закону с мужчин, которые изнасиловали несовершеннолетнюю, а затем женились на ней, снималась бы уголовная ответственность. Правительство заявляло, что проект закона не предусматривает помилование насильников, а только женившихся после содеянного. Резкой критике он подвергся со стороны правозащитных организаций. После сопротивления оппозиционных партий проект отправили на доработку в парламентскую комиссию. Мы продолжаем нашу борьбу и в Меджлисе до тех пор, пока этот постыдный закон не вынесут на помойку. Только подумайте, вы должны будете выйти замуж за человека, очернившего ваш разум, тело и сердце, и провести с ним всю вашу жизнь. На этом пока все. Хорошего вечера. Оставайтесь с нами.